Друзья, всем привет! Сегодня видео будет очень длинным, продолжительным по времени. Заранее предупреждаю вас всех об этом. Сперва небольшое вступление, крайне важное. Мне часто пишут, мол, много негативных прогнозов у меня на Россию. Это действительно так. Истинная правда, друзья. Но разве весь тот негатив, о котором я вас всех предупреждал в ушедшем 2023 году, разве он не проигрался? Все проигралось. Это тоже истинная правда. Что ж вы об этом не пишете в своих комментариях? Девальвация рубля. Рубль по итогам 2023 года занял 3-е место в списке наихудших валют мира. 2-е место за турецкой лирой. 1-е? Не помню за какой валютой. Атака беспилотниками на Москву. Вспоминаем, друзья, весь негатив. Многие мне тогда писали, да мы им в ответ ядеркой зарядим. Если это случится, произойдет. Случилось, проигралось. Ядерное оружие мы не применили. И это тоже проигралось. СВО продолжается. В начале 2023 года я вам всем говорил, молитесь, чтобы все закончилось именно в 2024. Было? Было. А помните мой сон в начале 2023? Горящие церкви. Все проигралось. Белгород, мой расклад на 2023 год, проигрался. Крым. Проигрался расклад. Брянская область, Курская область. Тоже расклады проигрываются. Атака на Крымский мост проигралась. Только не опора рухнула, а пролет. Так мой последний расклад на Крымский мост до конца 2024 года. Вы это учитываете. Сегодня только 3 января 2024. Смерть Пригожина всего не перечислить. Друзья, если я говорю, прогнозирую какие-либо негативные события, они проиграются с вероятностью 80-90%. Именно такое у меня личное КПД работы Старо. Коэффициент полезного действия. Негатива много, но он проигрывается. Сбывается практически все. Понимаю? Хочется добрых новостей, известий. Но, друзья, я смотрю на Таро, на события в том или ином государстве. На события. Каких положительных, добрых событий вы от меня ждете? Что конкретно карты Таро должны мне положительного показать, доброго? Референдумы? Предсказано в сентябре 2022. Расширение территории России? Предсказано тоже. Помните, в мае? Кажется, в мае 2022 мне на Россию пришли сила плюс 10 пентаклей. Я вам тогда сказал, что мы не уйдем. Мы расширим свои границы, свою территорию. Так и получилось. Провели референдумы и расширили границы своего государства. Праздники. Карты Таро мне и праздники тоже показывали. 9 мая. Выборы президента, будут и выборы у нас тоже. Каких конкретно положительных событий вы от меня еще ждете? Я вам говорил, по итогам 2023 года Украина не сможет вернуть ранее утраченные территории. Так все и произошло. В текущем году, именно в 2024, СВО должно завершиться. Мне так карты Таро показали. Положительные события тоже проигрались, но вы, друзья, учитывайте, что смотреть на Таро на человека и на какое-либо конкретное государство, это не одно и то же, это в корне разные вещи. Когда смотришь на человека на Таро, по идее там должно быть больше хорошего, чем негативного. Поступил в вуз, получил диплом, устроился
Нашел хорошо оплачиваемую работу, открыл свое дело, бизнес, поехал на отдых за границу, выиграл в лотерею, женился, родился ребенок и так далее. Положительных, добрых событий хоть отбавляй, хоть залейся ими. А когда на государство смотришь на Таро, какие добрые события должны карты Таро показать? Комментарии открыты, пишите. Надеюсь, что вы меня поняли. Это очень важное вступление. Многие таких элементарных вещей просто не понимают. Теперь к делу. Поехали. Друзья, очень давно меня просили посмотреть на Таро причину развала СССР. Очень давно. Сегодня выполняю эту просьбу. Сегодня будет несколько тем, раскладов и не только. Есть у меня такое ощущение, друзья. Ветер перемен скоро нас всех закружит. Но об этом чуть позднее. Сперва развал, распад СССР. Покажите 6 картами истинные причины развала СССР. Почему распался Союз Советских Социалистических Республик? Инструмент Таро колесо года. Семерка мечей. Первая карта в раскладе. Обратите на это свое внимание. Дальше король жезлов, умеренность, сила, двойка пентаклей, шестерка жезлов, на дне колоды четверка мечей, четверка чаш. Итоговый аркан 45, 4 плюс 5, 9, отшельник. По отшельнику. Что по отшельнику? Изоляция. Внутренние проблемы. Ответы лежат не во внешнем мире, а в нас самих. Одиночество, затворничество, уход от мира, отстраняйся от мира. Это все тоже в какой-то мере поспособствовало процессу распада. Государство-изгой с внутренними проблемами. Изоляция и внутренние проблемы привели к распаду Союза Советских Социалистических Республик. Это что касается именно итогового аркана. Отшельник. На дне колоды четверка мечей плюс четверка чаш. Медленное угасание, увядание, истощение государства, бессилие, состояние недееспособности, указание заморозить планы, все в замороженном болезненном состоянии, плюс огорчение, разочарование, негативные эмоции, уныние и подавленность. Медленное угасание, истощение, плюс застой и стагнация. Отсутствие развития, чувство застоя. Бурно развивающемуся какому-либо государству распад никогда не грозит. Бурно развивающемуся. Понимаете? Распад никогда не грозит. Это всем понятно. Дальше гораздо интереснее. Первая карта в раскладе семерка мечей. Нечестная игра. Тайная связь. Измена. Предательство. Внешняя привлекательность при пустом содержании. Вот эта трактовка семерки мечей мне очень понравилась. Я ее даже записал. Внешняя, себе в блокнот. Внешняя привлекательность при пустом содержании. А дальше идет король жезлов. Предводитель, политик, человек воли и предприятия. Брюнет. Пылкий, подвижный, оживленный, амбициозный. Будет рваться к своей цели в полную силу, предельно. Не рассчитывает силы, не экономит ресурсы, не имеет никакого резерва, не считается с ценой. Руководит, берет силой и напором, харизмой. Не умом или хитростью, харизмой. Друзья, вам не кажется, что история снова несколько повторяется? В то время в СССР Ельцин был харизматичным лидером. И любой негатив о нем воспринимался большинством граждан как козни партийного руководства против главного инакомыслящего. Ельцин обещал народу только хорошее, а все плохое сваливал на Горбачева и консерваторов из ЦК. Его популярность именно благодаря этому резко пошла в гору.
Король жезлов напирает на людей силой своего энтузиазма. Король жезлов – естественная театральность, прирожденный лидер, авторитарный человек, склонен к различного рода авантюрам. Люди признают его право на трон, так как видят в этом чуть ли не божественный закон. На ситуацию повлиял человек с таким характером. Истинные причины развала СССР. Король жезлов, политик. Предательство, измена, нечестная игра, противозаконные действия, методы со стороны короля жезлов. Дальше идет изменение статуса, формы, по старшему аркану умеренность. Сочетание, комбинация, совмещение, комбинирование, смешивание, переплетение и так далее. Друзья, истинные причины развала СССР сокрыты в переплетении нескольких ключевых важных причин. Ни одна причина к распаду СССР привела, ни одна. Было здесь и внешнее какое-то силовое воздействие, по старшему аркану сила. Умеренность плюс сила. Достижение компромисса через силовое воздействие, через применение силы. Возможно, речь идет о ГКЧП. Госкомитет по чрезвычайному положению в СССР. Августовский путч 1991 года. Либо Октябрьский путч 1993 года с расстрелом Белого дома из танков. По умеренности происходит то, что казалось невозможным. Государство проходит через какое-то испытание, идет на какие-либо уступки, компромиссы, решаются наболевшие вопросы. Комбинируя, смешивая, мы получаем идеальную смесь или решение, сближение противоположностей. Семерка мечей плюс сила, нечестная игра, предательство, измена, тайная связь, противозаконные действия, поступки плюс решение какой-либо проблемы исключительно силовыми методами, через применение силы. Усмирить, укротить. Двойка пентаклей. Шаткое, неустойчивое финансовое положение у государства. Деньги то есть, то их нет. Суета и лихорадочная деятельность по нормализации ситуации. Карта нестабильности в отношениях и финансовых делах. Наступает пора перемен, требующая умения приспосабливаться и перестраиваться с одного на другое, так же легко, как это умеют делать дети. На карте двойка пентаклей. Двойка пентаклей — эта карта кажется простой, но это обманчивая простота, друзья. Перемены, вызванные на первый взгляд незначительным событием. Встречи, переговоры, контакты, распределение, разделение, привлечение людей к совместной работе. Приспосабливайтесь, балансируйте, пробуйте разные варианты. Король жезлов плюс шестерка жезлов. Политик-победитель. Харизматичный человек, лидер по натуре. Вокруг него группируются люди. Его выдвигает вперед. Активный, позитивный, веселый, незаносчивый. Лидер какой-либо группы, член элиты. Человек, находящийся в центре внимания. Атмосфера радостной, продуктивной совместной работы, успешное завершение, обретение власти, каких-либо полномочий, принятие ответственности. Друзья, если бы мне просто показали данный расклад и попросили бы указать причину развала того или иного государства, исходя исключительно из этих самых карт Таро, я бы ответил коротко. Длительный застой, истощение ресурсов, депрессивное состояние, длительный период времени, нестабильное финансовое положение. Государство утонуло в своих собственных внутренних проблемах. Страна изгой-одиночка. Кто-то из политиков, народных лидеров, пошел на измену, предательство. Через нечестную игру пришел к победе. И не только через нечестную игру, но еще и через силу, через применение силы. Истинные причины развала СССР именно в этом. По шестерке жезлов политик фаворит. Общество, народ, население его поддерживает. Победа над соперниками. Его поступки приведут к внутреннему конфликту со временем.
будут серьезные последствия. Сегодня толпа ликует, приветствует вас, а завтра эта самая толпа потребует вашу голову. По шестерке жезлов народ, общество, население будет активно обсуждать целесообразность тех или иных действий, поступков, решений этого самого короля жезлов. Одни с восторгом все воспримут, с ликованием, а другие с тревогой в сердце. Шестерка жезлов часто выпадает после какого-то крайне тяжелого жизненного испытания. Удалось завершить какой-то серьезный конфликт, разобраться с ситуацией, активные действия, напор. Смотрите, друзья, по шестерке жезлов можно выиграть сражение, но проиграть кампанию. Можно выиграть бой, но проиграть сражение. Можно выиграть кампанию, но проиграть войну. Измена, предательство, тайные какие-либо связи у данного политика точно были. По семерке мечей противозаконные действия, поступки, нечестная игра. Король жезлов – карта королевского двора. Берет силой и напором, харизмой. Не умом или хитростью, харизмой. Так оно и есть. Так оно все и было. Еще раз повторяю. Истинные причины развала СССР сокрыты в переплетении нескольких ключевых важных причин. Ни одна причина к распаду СССР привела, ни одна. Вы должны это знать. Друзья, хочу вам всем зачитать свой отзыв о фильме 1993. Разместил его на своей страничке ВКонтакте 6 декабря 2023 года. Слушайте меня внимательно. Посмотрел на днях фильм 1993. Мне он понравился. Многие в сети пишут, что, мол, опять сняли очередную чернуху. Надоело уже, сколько можно. На мой взгляд, художественный фильм 1993 имеет глубокий смысл. Он не так прост, как кажется. Вспоминаем расстрел Белого дома в 1993 году. Кого тогда поддержал народ? Большинство было на стороне Бориса Николаевича Ельцина. Прошли годы, и теперь мы все с вами дружно скорбим по жертвам преступного режима Ельцина. Разве не так? Грабительская приватизация, уничтожение 65% промышленного производства, утилизация родного сельского хозяйства, взамен ножки Буша, ГМО, турецкие овощи. Стали полностью зависимыми от импорта продуктов, тотальное обнищание населения, деградация образования, здравоохранения, почти полное убийство науки и РАН, криминализация всех сфер жизни и так далее. Короче, полная тьма. Друзья, как вы думаете, если бы народ тогда, в 1993 году, знал, каким ужасным последствиям приведет режим Ельцина, встали бы они тогда все на его защиту? Допустил бы тогда народ расстрелы из танков Белого дома с его защитниками? Не факт, не факт. Скорее всего, история сложилась бы в корне иначе. Правда, истина всегда была и есть на стороне меньшинства. Когда народ много знает, им трудно управлять. Лао Цзы. Каковы бы ни были политические перемены у невежественного народа, его бедствия могут только видоизменяться, но всегда будут следовать одно за другим. Пьер Буаст. В 1993 мне было всего лишь 19 лет, но я прекрасно помню все, что тогда происходило. Друзья, если у вас будет свободное время, обязательно посмотрите 1993. Мне этот фильм реально зацепил. Меня этот фильм реально зацепил. И еще, друзья, к этому моему видео
Таро. Существует ли план по развалу России, план Далласа, Голгофа? Один товарищ написал мне вот такой комментарий. Видите? Николай, спасибо за расклад, но я не верю. Внутри ничего не ёкает. Я всегда включаю интуицию, но здесь тихо. Я ему ответил коротко. Это не скоро еще будет. 2030, 2035, может раньше. Мало у кого из нас что ёкало в 1985 году. А через 6 лет не стало СССР. Не торопитесь с выводами, не спешите. К сожалению, у большинства россиян как раз ничего и не ёкает. Это их естественное состояние, увы и ах. И еще хочу кое-что добавить, друзья. Интуиция хороша только на коротких дистанциях. Повторяю, интуиция хороша только на коротких дистанциях. Она никогда вам не подскажет, что вас ждет через 5 или 10 лет. Исключено полностью. А Таро отлично работает и на коротких, и на длинных дистанциях. Знаю, о чем вам всем сейчас говорю. Что касается моих личных ощущений на сегодняшний день, будут какие-то перемены, они уже летают в воздухе. Я их ощущаю отчетливо. Ветер перемен. На днях его уловил отчетливо. Будут перемены и очень серьезные. Недолго ждать придется. Смотрите, друзья, вы, конечно, можете со мной не согласиться, но я считаю, что Путин сделал большую ошибку, решив снова пойти на очередной президентский срок. Это его серьезная ошибка. Повторяю, это мое личное мнение. К стабильности это точно не приведет. Запомните это. Стабильности не будет. Все. Хорошенько запомните это. Скажите стабильности, давай, до свидания. Друзья, вот этот расклад я сделал 20 января 2022 года. Ему уже почти 2 года. В 2024 году Владимир Путин будет баллотироваться в президенты России? Императрица. Первая карта в раскладе. Ответ однозначно да. Императрица, смерть, принцесса мечей, 10 мечей, 8 мечей, отшельник. Это приведет к завершению стабильности и гармонии. В корне все изменится. 2 старших аркана пришли. Глобальные негативные перемены и изменения. Готовится к осаде, обороне, агрессивная защита своих позиций, удержание своих позиций, внутренние конфликты. Ни шагу назад. Все под личным контролем и наблюдением. Непоколебимость. И если надо будет править железной рукой, так тому и быть. Жесткая политика, действия по отношению к каждому конкуренту. Он будет баллотироваться, пойдет на новый срок, но это его решение в корне изменит ситуацию в стране в худшую сторону. Обстановка в стране будет накаляться. Уйма неприятных, болезненных неожиданностей. Смерть плюс паш мечей. Перемены к худшему. В данной колоде принцесса мечей. Императрица плюс смерть, ситуация, обстоятельства, либо дело, которое в корне изменит жизнь. Изменения, перемены в худшую негативную сторону. Смерть, паш, принцесса мечей, 10 мечей. Новость, известие о насильственной смерти может даже и так проиграться. Причина – критическая какая-либо нестандартная ситуация по 8 мечей и уход. Друзья, я вам ранее говорил, что он уйдет с поста президента в результате конфликта, и его ждет насильственная смерть. Опасные годы для его жизни – это 2026 и 2028. Стабильности в стране я не жду. Стабильности в стране я не жду. Ни в текущем, ни в следующем году тоже. Стабильность давай, до свидания. Надеяться надо всегда только на лучшее. А готовиться надо только к худшему. Тут дело даже не в Таро, друзья. Как вы думаете, как долго мы сможем протянуть? Весь мир враги.
Подумайте. Нет ни своих технологий, ни своего производства. Импортно-зависимая экономика. Экономическая удавка и дальше будет затягиваться. 100 рублей за доллар? Да это только начало. На подходе 120 и даже выше. Кадровая наша политика – это вообще тихий ужас. Все критикуют Набиуллину. Якобы худший руководитель ЦБ в мировой истории. А кто ее на этот пост назначил-то? Подпись под приказом чья стоит? Вспоминая мои сегодняшние слова. В то время в СССР Ельцин был харизматичным лидером, и любой негатив о нем воспринимался большинством граждан как козни партийного руководства против главного инакомыслящего. Информация к размышлению. Строим эти человейники сейчас. А закрываем комбинаты, фабрики, заводы. А вместо них на освободившейся территории строим, возводим бетонные человейники. Кому они будут завтра нужны? Друзья, как долго мы сможем протянуть? Как долго мы сможем протянуть? Комментарии открыты. Если правильно задать, поставить вопрос, то и ответ на него искать не придется. Повторяю, если правильно задать, поставить вопрос, сформулировать и задать себе, то и ответ на него искать не придется. На сегодня все. Всем удачи и до новых встреч. Счастливо.